Что это за херня? Ожидание ого-го, а реальность... Чем дольше длится противостояние Marvel и DC, тем больше супергеройские фильмы превращаются в один и тот же продукт, созданный под копирку. При этом все настолько неоригинально, что они даже выходят в одно время, пытаясь перекрыть влияние друг друга. Был вам Вибраниум, станет Этерниум. Я понимаю, вопрос схожести названий перекочевал из комиксов, лучше там разводить срач, кто у кого что спиздил, но тем не менее Black Lives Matters, как у бога все это выглядит. По порядку. Он умеет удивлять, поэтому начинается сразу с тона несерьезности всего повествования. Забыли, кто наш настоящий враг? К чему эта фраза? Если минерал так важен для захватчиков, и они до сих пор не поняли, что старик его нашел, то может стоит использовать его для более нужных целей. Спрятать, объединиться вокруг него. Куча опций, но когда старик и мальчик пошли отдавать его кровожадному врагу, я прям таки приофигел. Пипец логично. Современный кондак. Когда в Marvel появилась Соковия, все сказали «ладно, допустим». Когда появилась Ваканда, скрытая от мира, чтобы не пришли США и не начали искать нефть среди вибраниума, тоже ок. Но что за мода пошла? У DC уже и островные государства а-ля GTA и Far Cry, самая старая цивилизация мира, которой все не везет. То цари-захватчики, то высокоразвитая интербанда. И это в современном-то мире под боком у Европы. ООН, НАТО... Нет? Ну ладно. Допустим, прокатило, допустим, проехали. Крутой медальон, семейная реликвия. Из всех удачных совпадений, с какой лютой вероятностью медальон оказался у нее именно в этот момент, она оказалась в этой точке надписи. Та не стерлась за 5000 лет от погодных явлений, прочитала надпись правильно. Шазам. Сказочная фантастика. И чем можно приукрасить столь важную сюжетную сцену? Неуместной шутейкой. Под боком супер важное предприятие, работающее на 140%, чтобы найти артефакты с базой плохишей внутри. Самое время расслабить булки, спеть во всю глотку. Куда станцевать, вот только... У меня колено болит. Я, кстати, понял, почему шутки в фильме не работают. Не хватает закадрового смеха. Он не выжил. Мне кажется, он спас бы фильм. И расскажите-ка мне тупому, как работает эта планета и люди на ней. Вот огромный карьер, где ищут Этерниум и корону, а рядом та самая пещера, где эта самая корона. Что выходит, за 5000 лет никто случайно, никакой крестовый поход, которые там шастали туда-сюда хрен знает сколько раз. Никакие спелеологи, увидев отверстие в потолке, не заинтересовались и туда не сунулись, чтобы исследовать хотя бы из любопытства. Исследователи карьера не проводили разведку, где лучше копать, не консультировались с историками. Наши герои первые за 5000 лет, кто додумался поразмыслить, где она может находиться? А что все это время делала семья этого парня, кроме того, что передавала в будущее кровь истинного правителя? Неужели кондак такой огромный, что они не могли просто бездумно искать? Словно корона ковчег завета. Это просто нелепо. Если б корона была спрятана под толщей песка, но она просто висит в воздухе, и по идее ее могли не найти только из-за невнимательности. Откуда упал Самир, и это ж как его нужно было зашвырнуть? Ваша магия слаба. Это ты определил с одной загадочной штуковины, которую никогда не видел? Мне бы такую беспечность. А вдруг они пойдут и воспользуются магией посильнее? И снова спонтанное желание говорить на инглише. Ну, у нас магия, так что окей. Каким таким органом он увидел, что они хорошие? Или какой такой точкой интуиции ему показалась хорошей идеей спасать хрен знает кого? И как так быстро прибыла целая армия вояк? Где-то я такое видел. Нет, не здесь. То, как они бессмысленно погибают, тянет только на это. Групповое убийство. Если до этого каждый крутой парень должен был иметь достойную сцену несмотрения на взрыв, то Скала вывел это на новый уровень. Уровень бессмысленности. Если у вас были такие ракеты, какого хрена вы их не использовали сразу? Всю логичность и смысл повествования можно описать одной только этой сценой. Парню нужно было поучиться у мандарина. Да жив я, жив. Я просто в образе мертвого. Прямиком в топ бессмысленных смертей.
Если Адам способен разрывать КамАЗы, пробивать с собой стены, просто положив руку на стекло, он должен был разложить его на молекулы. Только не говорите, что Этерний действует на него как криптонит на этого парня. Итак, у вас снова неведомая хрень, теперь магическая, а не инопланетная, и что вы делаете? Снова собираете отряд дебильчиков. Мы общество справедливости. Мне кажется, Уоллер, пора учиться на своих ошибках. Кент почти бог. Почти будет недостаточно. Ну так в чем проблема? У вас и так, сука, настоящий бог. Ты посрать хочешь? Нет-нет, отлить. Почему у каждого предводителя мутантов или мета-людей должен быть свой охрененный особняк? И согласен, иногда я придираюсь слишком, но скажите, как относиться к моменту откровенной тупости, когда они затащили 118-килограммовую тушу сначала в машину, а потом к себе в квартиру? О, черт! Объяснение Лив там будет недостаточно. Толстяк и щуплая девица по 60 килограмм на человека. Это не мешок картохи, а здоровенный хрен. И как после такого не придираться? Если он такой сильный, и вы осознаете, что он такой сильный, и у вас есть дед, который знает точно, что тот сильный, и что злодей, и к чему все это идет, то почему бы уже сейчас не набрать Уоллер и не сказать, что дело дрянь? Пора звать мета-людей посильнее болванчика, который первый раз надевает костюм. Еще раз спасибо, что одолжил. Очень странно наблюдать за хаосом командной работы отряда, в котором можно составить не идеальный, но план по будущему. Да, возможных развитий ситуации может быть много, но все же план, они же сами говорят. Плохой план лучше, чем никакого. Непонятный летающий мужик перебил целую армию наемников, об этом уже должны знать и на Аляске. И тем более остальные наемники, что пули его не берут. На что они рассчитывают? На что рассчитывает этот дурачок? И чего ветер такая вечно довольная? Там город разлетается в пыль, люди умирают. Тон несерьезности перешкаливает все возможные грани. Я очень извиняюсь, это было что-то ценное? Героям просто не получается сопереживать. А пацан так вообще бесит своим пафосом на грани смерти весь фильм. Да! Извините, что? Он включил ускоритель? Мужик, который в современности первый день, как он это сделал? А дьявол кроется в мелочах. И как Адам вышел или вылетел с корабля, не расхреначив его на части, он и в этой технологии разбирается. Если сюжет с короной и наследником шаблонно, но работает, остается вопрос, зачем убивать мальчика? Если сквозь щит не может пройти наш лысый из рестлинга, зачем его выключать? Почему сначала не надеть корону, а потом уже всех перебить? А вдруг ничего не произойдет? Или произойдет не так быстро, что тогда? А я скажу. Человек-молния всех спасет и сорвет голову вместе с короной. И что за сверхмедленная пуля? Кто такое придумал, или иначе, что за отношение к зрителю как к тупому барану? О, семейная драма. Если царь решил отнять самое ценное, то почему не убил и отца? И я даже не спрашиваю, почему защитник, зная, что семья в опасности, не спрятал ее. Или укрыл за городом на время. Или если он всесильный, то не покончил с захватчиками сразу. С его силами он бы все сделал за день. А вы сделаете так, чтобы я никогда больше его не произнес. Никогда — это как с выпивкой после пьянки, пока кто-то не предложит. Его никогда продлилось 19 минут фильма. Шазам. Весь мир в огне. Если бы я услышал такую фразу, первым делом позвонил бы бестолковой, но обладающей властью Уоллер на всякий случай, чтобы Супермен был в костюме и рядом до того, как огонь даже разгорится. Будущее, как говорит наш дед, не определено, так может ну его нафиг и не рисковать. Он специально похитил Омона, зная, что Тед Адам его за это убьет.
Причем тут специально или нет, Адам просто так бы его убил, достаточно было просто на него напасть. А это, между прочим, супер военные на супер охраняемом объекте с кучей мета-людей, наверняка обученные, в полном боевом обмундировании, с боевым оружием, их много, а против них, напомню, 5000-летний чел, без сил, без умений, который единственное, что умеет, быть хорошим послушным рабом. Перестань мечтать и вернись к работе. А толку призывать целые легионы ада, если они настолько бестолковые, что их может победить пухляж, да и вообще любой желающий. И это они в руки не взяли еще автоматы, гранатометы и т.д. И вам не кажется, что фильм похож на Мумию 2? Все то же самое. Загадочный могущественный лысый тип есть, артефакт есть, более могущественное существо в самом конце, призывающее нечисть, тоже есть. Зачем платить больше? Но если Мумия брала взрывной юморной харизмой О'Коннелла, Ладно, сделаем по-твоему. гиперболизированной пафосностью, и это было прописано в сюжете франшизы, то здесь сборище клоунов вызывает стыд и позор, а каменное лицо скалы вообще ничего не вызывает. И воины в Мумии были хоть большими, быстрыми и смертельно опасными. И что будет, если я дотронусь? Душа разорвется с ужасом? Или типа того? Ага, похуй, гениальный сюжетный ход. И вот финал. Адам берет себе новое имя, но если в комиксах, где предыстория Адама связана с Египтом и фараонами, то как в фильме? Почему именно черный? Потому что цвет кожи или цвет костюма? А знаете истину почему? Потому что похуй. Смотреть это 3 раза честно было больно. Надеюсь, я делаю это не зря и заслужил хоть какую активность на канале. Вы знаете, о чем я. Во второй части разбор и ремонт этого прекрасного фильма. Это был сарказм. До скорого! Мать твою, скажи наконец, черт возьми, не напрягай!